сука, целится. Ну, наверное, да. Я не знаю, этот момент еще не обсуждался. Вот он на улице стоит с винтовкой, целится в нас. Мы на прицеле. Ну. Всем привет, дорогие друзья! С вами видеоблог Деревня ТВ. Сегодня у нас очередной подкаст. Тема нашего подкаста — это костроведение. В качестве кострового у нас сегодня выступает Сашок Александр Всем Хренов. здравствуйте. И сегодня он вам покажет, как сделать офигительный просто костер, который не тухнет абсолютно при любых условиях. Вообще, на шашлыках, где угодно, на речке, в тайге, в любой ситуации вы должны уметь найти это сухой труд, потому что без сухого труда поджигать вот такие вот бревна, ну это бессмысленно. Касаемо того костра, который мы будем сооружать сегодня. Почему сооружать, а не просто накидал, поджег и все. Не обойтись без топора. Если у вас есть бечевка, веревка, витуха, вплоть до ивовой коры, ну вот это вот мягкое, знаете, да, которую навязал такой чик, как веревочка на бантик, все готово. Нам нужно 4 колышка. Нам надо для того, чтобы из них построить козлы. Вообще, зачем мы все это затеяли? Фишка в том, что не всегда можно найти сухое место для пикника, для похода, ну и так далее, да? Находясь в болоте, какой дурак пойдет в болото, да? Там же комары. Нету места другого. Нету, да, у нас кроме болот, хотя да, у нас кроме болот тут особо-то и мест нет. Или у вас шабаш, например, на болоте, и вы такие, все, капец. Нет, все нормально. 4 колышка берете, с одной стороны вы их, понятное дело, топориком заостряете и землю не рубите. То есть на какое-нибудь бревнышко поставили, чик-чик-чик-чик. Кстати, об ударах топором по земле, от этого же он может зацепиться. Ну да, то есть все равно, даже если ты бьешь по земле, там камушки, палочки, всякое такое, не надо бить по земле, не надо рубить землю, она этого не заслужила. Рубите деревья сухие. Для того, чтобы ваш костер горел долго, да, нужны солидные мокрые бревна, да, под эти колышки, чтобы они у вас не прогорели, чтобы у вас все это дело не рассыпалось, и вы не бегали как в жопу ужаленные, что мне делать, где взять воды, ну и такое вот. Говоря об этом костре, можно добавить еще одну такую интересную факту, что костер является не низовым, да, то есть он горит не на земле, а он горит на своего рода козлах. За счет этого его можно сжечь везде, куда можно вбить колья. Его хоть в речке ставь, он будет там гореть. Вот прям стоишь ты по колено в водичке, да, колышки подлиннее выбрал, забил их туда, все, у тебя тут шашлык жарится, ты по колено стоишь, тут удочка в кармане. Короче, есть такой забавный факт, чем выше над уровнем моря вы разводите костер, тем он меньше будет жарить. Это колышки. Вот, по пояс, да? То есть длина колышка зависит от продолжительности вашего бивака, да? То есть день там 2-5 часов. То есть чем длиннее вы собираетесь устраивать вечеринку. Зато до этого как сумничал бивака вашего, а потом вечеринку. Касаемо длины колышков, можно сказать о том, что длина колышка зависит от количества времени, которое вы собираетесь провести в лесу. Ну или в реке, да, если вы будете ставить его в реке. Чем длиннее колышек, тем дольше будет гореть костер. У нас вот такие, потому что мы тут, не больше, чем на часов 5, и дров у нас не так много. Вот, в нашем случае, вот, все. Поймал. Нормально. Ничем обвязывать не надо, ничем укреплять. Обычно укрепляется вот эта вот часть, чтобы они не разъезжали. Все. Подготавливаем дрова.
На низ складываем самые толстые. Чем ближе к верху, тем тоньше дрова. Все. Ага. Вот это, видите, штука? Вот. Вот это и есть наша растопка, да? У нас, конечно, есть бумага, да, мы же подготовились. Но вот это тоже растопка, притом такая нормальная растопка. Вот так вот все укладываем. Вот так. Вот. Вот. И все, вообще нормально у вас будет 100%. А сверху вот такие вот прутики-палочки. Мы нашли тут местные сухие дровишки такие. Вот мы их сейчас маленько на лучинке распустим и все вообще. Пару слов о походной медицине. Ну, в общем, мы взяли обычный мох, вот точно такой же, который мы Заснял, как он это? разжигаем Нет. костер. Налепили его на палец, на весь порез, замотали берестой, сверху бечевкой, вот четенько, как в больничку сходил. Ну-ка, только давай. лучше. Вблизи. Почти как в больнице, короче. Видали, да? Красота. Лучше, чем в больнице. Расскажи обстоятельства. Порезал палец, потому что резал лучинки. Маленько не подрасчитал место, из которых растут руки, и вот получилась такая вот. В общем, такая тема спокойно может остановить кровотечение. И зараза не попадет. Да, даже если у вас с собой в походе нет аптечки. Именно так. Что-то нормально все? А эту хуйню готовить-то можно вообще? Ну да, значит, маленько подсядет, мы ее прям палками расшевелим. Плоскость выровняем, и можно использовать как сковороду. Потихоньку весь этот розжиг теперь переходит в стадию горения вот этих запасенных нами дров. Вот, техника безопасности должна быть безопасной. Когда она мимо пролетает пуля, такой свист прямо. Yes! Эксперт. Белку в глаз бьет, мы говорили, да? Ну и теперь мы подошли ко второй части нашего выпуска. Совместим приятное с полезным. Помимо костра сделаем небольшой походный обед. Из ингредиентов у нас есть лепешка, говядина тушеная, сайра в натуральном соку, гречка, рис, макароны, квас самодельный. Сашок сделал, вообще молодец, за что ему огромный респект. Сало и приправы по вкусу. Мы сейчас занимаемся кощунством, соленое сало пускаем на шкварки. Вот как вкусно. Да, чтобы у нас кашки, шкварки хрустели, да, мы сначала их пожарим, а потом сварим, чтобы они хрустели. Значит, Смотри, вкусно да тут готовить. казан, мангал. Эй, братцы, смотри, шашлычки навались, Угольки вообще просто замечательные. А таком шашлыканский можно готовить, смотри, просто сюда еще вот так палочки ставишь, вот так, и на них шампура так. Все, готов. А главное, что вся эта конструкция надежная, очень крепко стоит, не разваливается. Теперь нам нужна посуда, у нас был всего один котелок. Мы взяли вот так бутылку, да? Берем прихватки, вы же берете в лес прихватки. Офигела на пасе. Прямое попадание, бля. Зафигарили такую смачную кашу. Там в курсе и грибочки были. Вот самое вкусное с полигона собрали. Все, она прям это, с мясом, с грибами. А, картошка это была тушеная. Ну прям вообще. Да, и у нас прогорает костер, падает одна дровина. И большой котелок, просто казан такой. И вот просто по полу мы. И давай собирать обратно все в кастрюлю. Да? В общем, друзья, спасибо, что посмотрели наш выпуск. Всего вам самого доброго. Готовьте на природе. Будьте здоровы.